лучше. Киса! Киса! Рыжик! А чего у тебя такая камера-то отличная? Это все Android. Так у меня-то тоже Android. Ну как нельзя? А чё? У тебя реально камера идеальная. Как у тебя телефон называется? Поко. Пока? А, все, у меня теперь тоже идеальная. Я не реалка, идеалка. Котик, ну посмотри ты на нас. И мне в WhatsApp, ладно? Может... Киса, тебе хорошо, да? Киса.